Сергей, почему вы решили похудеть именно на нашем проекте? У меня начались проблемы с похудением. Мне 51 год. У меня начались проблемы с 22 лет. Я особенно сильно набрал вес к 40 годам 200 килограмм. Потерял, я работал барменом в аэропорту Борисполь. И занимался обжорством, как мы говорили, была зависимость большая, пищевая. И Я ел круглосуточно. Потом у меня уволили с работы из-за веса. Я где-то три года мучился, набрал еще вес немного и уже месяца три не ходил почти, не выходил из дома. Три месяца? Да. И в один момент прекрасный я встал и вышел в лес. И за 4 месяца примерно сбросил 100 килограмм в тот момент, с февраля по июнь. Потом в течение года, но ну, это я не работал, я, я чистый стационар был. Вот. Потом я за буквально когда пошел на работу, год держал где-то вес, а работа сидящая, опять он набирался, а я все думал, ну я знаю метод, вернусь к нему всегда и похудею быстро, тем методом, что у меня получился. Но тогда был особый психологический настрой, не знаю, бывает такое, что просто выворачивают, хочется похудеть. Я думал, вернусь и похудею, но не получалось. Работа, пока была работа, пока сидящая работа, занятость, пока на стационар не сядешь не получится ничего. То есть только заниматься похудением, потому что здоровья совсем нет. Я человек не женатый еще плюс. Мне хочется в этом возрасте еще быстро похудеть, завести семью. Появление самого этого проекта уже меня возбудило к похудению. Потому что у меня проблема особая, проблема для меня моральная. Это как вижу красивую женщину. Я понимаю, так сразу семью хочется завести. Сразу хочется понимаю. завести семью невыносимо. Сергей, спасибо вам большое. А я надеюсь и верю, что зрители, услышав вашу историю, вас поддержат, проголосуют за вас. И мы спасибо. с вами встретимся, но спасибо. уже на проекте. Спасибо. спасибо большое. До свидания. Сегодня вы услышали две истории. И если хотя бы одна из них вас тронула, вы можете проголосовать на сайте канала СТБ. И тот человек, который наберет наибольшее количество голосов, станет участником второго сезона шоу «Зважени та Счастлы. За кілька хвилин переможниця шоу Україна має талант на проєкті зважені та щасливі. Якої бажаєте позбутися, наступна інформація допоможе вам змінити життя. З роками ви менше рухаєтеся і витрачаєте значно менше енергії, ніж отримуєте з їжею. Як наслідок, кожні 10 років набираєте 5-8 кілограмів зайвої ваги. А Разом з кілограмами приходять гіпертонія, атеросклероз, цукровий діабет, біль в суглобах і хребті. А люди з надмірною вагою живуть на 5-10 років менше за тих, хто має нормальну вагу. У віці 40 плюс у жодному разі не можна ходити за допомогою дієт. А тепер увага: продукти, які слід раз і назавжди виключити зі свого раціону: цільне молоко, морозиво, магазинне вершкове масло, печиво і крекери, жирне смажене м'ясо, сосиски, ковбасу, майонез, кетчуп та солодкі газовані напої. И помните самое у главное. В любом головне главное не только втратити вагу, а и втримати ее. Не виснажуйте свой организм тим паче без нагляду профессионального тренера. А, Ирина, скажите, пожалуйста, почему вот с психологической точки зрения с годами килограммы набираются легче, чем уходят? Вы знаете, я еще думаю, что здесь такой вот психологический момент есть, да? Вот Света говорит, да, возраст физиологический, это все понятное, изменения. Но вот я хочу сказать о том, что возраст человека определяется не годами, а его душевным, внутренним состоянием. Вот, вот что я хотела заметить. Это очень важно, потому что можно в 20 лет быть стариком, и в 60 быть абсолютно молодым, ну... Активным, да, человеком То есть э, в психологическом смысле Я понимаю так, насколько сколько лет Ты себя настраиваешь да. насколько настолько лет сколько ты выглядишь лет и, есть, да? и выглядишь, и столько лет ты ощущаешь А вот давайте мы спросим э, Ген, вот на какой возраст ты себя ощущаешь? Может быть мы ошибаемся все Что тебе 46 лет? Ну ты знаешь, паспорт это еще ни о чем не говорит Не, ну я скажу так Что когда я пришел с проекта Многое поменялось в моей жизни. Я стал более активно выходить в общественные места. То есть ты помолодел на проекте? Ну, душой, да. Я думаю, так лет 15 я скинул, потому что я начал ходить туда, куда я раньше просто постеснялся бы идти. Сейчас у меня как-то... Вот... То есть тебе сейчас как бы по душевному состоянию 31 год? Пусть будет 35. Может, не 31, но 35 точно. Мы почти ровесники. Я знаю, что ты сегодня подготовила специальные упражнения, которые можно делать и дома, да? и, собственно, использовать в тренажерном зале. Это так? Особенность зрелых людей а, еще и в том состоит, что с годами становится очень, подвижность а, снижается. То есть и это связано не так с возрастом, как с тем, что люди не занимаются. Им тяжело потянуться назад, им тяжело наклониться вперед. То есть, если каждый проверит, насколько он может наклониться там, да, с ровными ногами, дотронется он пальцев или нет, то я уверена, что много много людей не дотронутся. Хотя на самом деле все люди с нормальной гибкостью в любом возрасте должны касаться своих носочков всем своим э, занимающимся и Соответственно, ребята, да, на сегодня проекте, у нас это Гена, занимающийся а, самой первой тренировки. Я посоветовала утреннюю гимнастику. Это так называемая йоговская гимнастика, но мне она очень нравится, потому как а, она сочетает в себе, она очень хорошо будет с утра, а, она добавляет гибкости, силы но и способствует процессу похудения. Ох. Гена рассказал мне, что и сейчас каждое утро он продолжает делать эту гимнастику. Мне очень приятно, поэтому я предлагаю, чтобы мы вместе ее и показали. Гена, готов. Ну, это немножко такой вид, вы понимаете. Ну, да? Да. С утра, я понимаю, конечно. С утра красиво, босичком, глядя на солнце. А, значит, начинаем с того, что. Ноги на ширине плеч, руки складываем перед собой, ну все йоговские атрибуты, да? Вытягиваемся наверх, вытягиваем переднюю часть туловища, потянулись вверх, растянули переднюю часть туловища, опускаемся вниз, вытягиваем все, что сзади у нас, касается, вытягиваем ведь ноги. Касается пола. Кстати, я попрошу. Делаем правой ногой шаг назад, убираем левую ногу назад, подныриваем вниз упор на руки. И назад. Отлично. Левой ногой шаг вперед. Подшагнули правой. Есть. И подъем. Отлично. Гена, супер! Вы оказывается такой гибкий и пластичный. Да. Нет, я вам серьезно говорю. Когда, вот меня уже поразило, когда вы коснулись вот так вот пола, это произвело действительно очень сильное впечатление. Гена, я также знаю, что у тебя есть взрослый сын. Да, имеется. Скажи, а ты как-то с ним проводишь время? Ну, стараемся выходить. Куда? Ну, гуляем там. Как-то ты очень, да, так скромно об этом говоришь. А давайте спросим у сына Геннадия. Встречаем Володя. Володя, здравствуй, садись, пожалуйста. Скажи, пожалуйста, ты гордишься папой? Да. Я им горжусь. Он, когда приехал с проекта, я его не узнал, он и меньше стал, и он очень много сил потратил, чтобы похудеть. Ну а скажи, а как он изменился? Ну, кроме внешне, понятно, мы все видим результат-то на лицо. Тут что говорить? Он изменился и по образу жизни. Он больше начал заниматься спортом. Он больше, более активный образ жизнь ведет. Скажи, а ты с папой занимаешься тоже? Тебе, между прочим, тоже уже в твоем возрасте, но ну, не мешало бы рельефики-то нарисовать? Ты с папой вместе в спортзал ходил? Ты если как на перегонке здорово. Ну, я, конечно же, уже довольно долго с папой хожу в спортзал. Но у меня еще ко всему и учеба, и надо иногда выделять время и учебе, если ходить в зал постоянно. Ну, я думаю, одно другому не мешает. Но все равно, это замечательно. Это замечательно, что э, папины результаты, во-первых, на лицо. Но я также знаю, что недавно сбылась ваша мечта. Внимание на экран. Семья для Геннадия стоит на первом месте. Семья, его близкие. Он этим очень дорожит, это цейняте, тому звісно, йому тяжело. Тем более сын подросток. Горіло посово посмотри на в дзеркал. Так далі нельзя. Генеді розумів, фізичний стан обмежує не лише його, але й його родину. Адже активний відпочинок та зайва вага речі несумісні. Тому тяжело і жить, бігати не може. Ему, например, сложно там что-то по дому сделать. Это большое горе иметь такой вес, потому что ходишь и чувствуешь что такие взгляды бывают: одни жалеют, другие смеются. Неприятно себе чувствовать. Проект «Змены в Ганаде». До дому он повернулся сметающим нас догнать весь час. раніше сгаянный на еду до сидіння біля телевизора. Воно ну, намного сильно змінилося. Вони палом і активніший стало, тому що раніше ми ухідника проводили. сиділи за тілі, в своїй кімнаті і тілікситріли за комп'ютером сиділи. Першу суботу після повернення з табору зважених геннадій та його син запам'ятали надовго. этого я много раз папу чтобы он научил меня и водить машину и вот все зары посадил. я давно хотел на этом прокатиться но просто физически я не мог туда влезть было бы обидно сейчас не влезть чувствую лет на 15 тебе помогут. жизнь другая совершенно другая Класс. <laughs> Клево. Замечательно. Просто замечательно, что вы так проводите свое свободное время вместе. Дорогие эксперты, скажите, пожалуйста, что мы можем пожелать, посоветовать Геннадию? Ведь у нас есть еще один месяц до финала, правильно? Для того, чтобы худеть и становиться лучше. Светлана. Я бы хотела сказать, что питание, которое есть у Гены, к которому он привык, это вполне э, нормальное питание, и я бы сказала, что он должен его продолжать, и, собственно говоря, это добавит ему уверенности и в дальнейшем его придерживаться. То есть проект жизнь с проектом не заканчивается, то есть он должен будет так жить и дальше. Я думаю, жизнь после проекта только начинается, да? Вот. Ирина. Ну, я желаю Гене продолжать так держать. Так и дальше. Всю оставшуюся жизнь. Вести здоровый, активный образ жизни. Быть красивым, молодым. Ну вы прекрасны. Спасибо. Так, наши тренеры, воины практически. Что вы скажете своего Олимпа? Хочется сказать, что Гена. Обещал, что все удивятся, да, и что мне стыдно не будет. Не будет, ты краснеть не будешь. они договорились. Я тебя... Краснеть не будешь. Ты мой врач-реаниматор, я вернусь, я буду нормально. Хорошо, через месяц и неделю я надеюсь видеть тебя здесь еще лучше. Хорошо. Игорь. Ну я бы порекомендовал поберечь колени. На самом деле, может быть, прыжки на высокий степ это не то, что нужно использовать. Вот таким образом. Ну и успехов. Спасибо большое. Спасибо, дорогие эксперты. Я желаю вам... Молодые люди, чтобы вы как можно больше проводили времени вместе, активно занимаясь спортом, катаясь, я не знаю, на машинах, лыжах, на чем можно ездить, кататься, прыгать и бегать и скакать, потому что это за, как, как сказать заряд бодрости, энергии, а самое главное, ведь что мы ведь с молодыми сами молодеем, правильно?